Друзья, всем привет! На улице конец октября и давненько мы не ездили на дачу. Напомню, летом мы живем на даче, а по уже осенью, зимой и весной в межсезонье мы перебираемся в город и живем в городе. Вот прошло уже практически 2 месяца, как нас здесь не было, и мы решили навестить нашу дачку и закончить эксперимент с пнями. Что интересно, пока мы проводим время на даче, пока мы живем здесь все лето, кротов здесь как таковых не так уж и много. Но стоило нам 2 месяца поотсутствовать, и это просто какой-то трэш, вот обратите внимание. Полностью разбомблен весь двор. Такое ощущение, что из-под земли лезли динозавры, это что-то ужасное. Ну, поэтому берем грабли, все это дело разгребаем, наводим порядок. А потом достаем нашу газонокосилочку Эко и все это дело еще и подкашиваем в придачу. Травы, кстати, наросло очень много на самом деле. И газонокосилка реально в этом плане выручает. Полчаса работы, двор снова идеально красивый. Всем советую, если у вас еще нет самохода, обязательно себе его купите. Кстати, во многих моих видео именно про машину, там где я рассказываю про свою Geely Atlas Pro, многие люди задавали вопрос: а откуда такой газон? А газон на самом деле это самая обычная трава вперемешку с одуванами, с, не знаю, там, подорожником и так далее. Просто газонокосилка косит его под 3 сантиметра весь двор. Получается очень четко. А вот и наш бассейн. Бассейн, напомню, мы не убирали. Точнее, мы убрали абсолютно все приспособления, насосы и так далее. Но саму чашу мы оставили в теплице. Напомню, мы поставили бассейн в теплицу. И это на самом деле, наверное, было лучшим решением лета. Тема реально просто супер. Внутри все чистенько, красивенько. Единственное, мух нападало, конечно, да. Живности в теплицу за наше отсутствие налетело. Но ничего, это все легко убирается. Главное, сама чаша целая. Итак, переходим в сад, где нас ждут наши проблемы, наши проблемные пни. Напомню, у меня здесь порядка 6 пней. Пни мы эти по весне засверлили перфоратором, и в них насыпали аммиачные селитры. Именно аммиачные селитры. Много видосов в интернете на эту тему, как именно аммиачные селитры разъедают эти пни. Потому что корчевать их на самом деле это проблема, это беда, это надо обкапывать, вырубать. Пни эти реально каменные, поверьте, я пытался рубить их топором, топор от них просто отскакивает, как от куска железа или камня, они в принципе не берутся топором. Поэтому решил попробовать вот таким вот химическим методом, засыпать в них аммиачные селитры. Ну, честно, с первого вида абсолютно целые, ничего не изменилось. Открываем наши пни. Достаем специнструмент, а именно здоровый топор, колун и кувалду. И погнали проверять, что же стало с этими пнями. До этого, кстати, топором они не рубились. Примеряемся и погнали его лупить. Я вам хочу сказать, с первого удара пень разошелся пополам, а дальше начал постепенно, достаточно, кстати, легко разбираться. Что получается? Селитра реально его подъела. Ломаем его обухом, ломаем его руками. Все это дело вон кусками начинает выниматься. И реально, пень побежден. Если там в прошлом году или по весне мы пытались его опять же пилить, рубить, как-то вырывать, я не знаю, ну обкапывать, там полить и выкорчевывать, честно, не собирался. Уж очень не хотелось заниматься этим геморройным делом, поэтому и решил попробовать селитру. То могу сказать, что да, селитра реально с пнем справилась. Она его полностью съела. Осталось вот пару ударов кувалдой добить всякую мелочь, там пару корней и пару корчей. И все это дело вполне нормально руками вынимается из земли. Та-дам! Пенек побежден, ура! Теперь здесь можно будет спокойно проезжать газонокосилкой. Пенек у нас такой не один, напомню, у меня его порядка здесь 6 штук в саду, и все они очень мешают именно проезду нашей газонокосилки. Именно из-за этого я и заморочился всем этим делом, там селитры их поливать, посыпать и так далее. Без них будет гораздо лучше. Проредили садик, и теперь эти пни реально мешают. Берем топор, здесь пенек побольше, и погнали лупить второй. Ну вот здесь я вам хочу сказать,
тема не задалась. Как видите, топор отлетает от пня, будто бы просто от куска камня или от куска металла. Несколько подходов с разных сторон, и если честно, пенек абсолютно не поддается никакому рублению. Да, немножко разлетелось там всякой трухи, пару кусков выдрать все-таки удалось, с боков его сколол, но в целом данный пень, к сожалению, не поддался. Он реально каменный. Вот, честно, не поверите, этот топор с одного размаха разбивает нормальные поленья сразу в клочья пополам. Неважно, ударил ты с центра или сбоку. А в этот пень валишь, и топор от него просто отскакивает. Пень реально каменный. Увы, здесь селитра абсолютно не помогла. Что получается? Пень, который мы разнесли сразу в труху, как видите, от него совсем ничего, кроме небольшой ямки, не осталось. Я, если честно, даже не знаю, как это дерево толком-то называется. Оно вырастает просто как сорняк. Сейчас вам покажу, у нас просто рядом растет точно такой же. Какой-то орех или что-то в этом роде. Ну, просто дерево. Оно не несет абсолютно никаких плодов. И никакой абсолютно ценности оно тоже не несет. Здесь оно растет просто для тени, чтобы отгородиться от соседей. А по центру сада оно было абсолютно не нужно. А вот второй пенек, который, к сожалению, абсолютно не поддался вот этим вот ударам топора, кувалды и так далее. Как вы думаете, что это может быть? 3 секунды на раздумие. 1, 2, 3. Если вы угадали, оставьте все это дело в комментариях. А это у нас самая обычная яблоня. Яблоня Антоновка. И я вам скажу честно, и ствол я когда пилил, рубил, да и сам пень, они реально каменные. Дерево просто как камень, его не разрубить, не распилить, реально беда. Но зато угли от него потом в мангале очень четкие. И самое, что печальное, именно вот один пенек, который мы раздуплили, вот он был вот этого мусорного дерева, а все остальное у меня именно старые яблони. Остались вот 5 пней от старых яблонь, и я думаю, что эти пни придется мучить дальше. Опять же, нужно будет досверлить в них дырок, опять же попробовать насыпать селитры или костры на них разжигать, я не знаю. Экскаватор вызывать, но очень не хочется, а руками я их, конечно же, не повырываю. Как видите, от селитры они не поддались. Поэтому вот такой опыт. Кому было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, заглядывайте в описание, а мы продолжим дальше корчевать наши пеньки. Как-то так. Всем пока!